полный провал их правления и взятие под контроль другой страны. Ваш путь не приведет вас к страданиям, ваш путь приведет вас всегда к радости, к счастью и к любви. Поэтому ищите именно свой путь. Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі поговоримо з вами. Я Льона Захарченко. З нами сьогодні прекрасна Марія Лан. Вітаю, Марія! Намасте! Намасте. А давайте подивимося лютий місяць, яким він буде для України, для світу в цілому. Давайте для Росії теж подивимось, тому що це теж матиме суттєвий вплив на розвиток ситуації в Україні. Ну, что я могу сказать? В феврале э, какие-то из наступательных действий россиян увенчаются успехом. Тут у них хорошая карта идет, приобретение чего-то. Но это не обязательно касается Украины. Возможно, это касается и какой-то другой страны. А, то есть они почувствуют себя королями на каком-то куске земли. То есть, что-то они еще себе там прихватят. А, для февраль месяц, для Украины. Месяц очень умных решений. Знаете, месяц какой-то такой мудрости, какого-то озарения, понимания. И это, возможно, принятие хороших законов. Возможно, это касается того, что правильные законы будут приняты или неправильные не будут приняты. То есть в целом февраль станет месяцем, который что-то принятие мудрых решений, скажем так. А вот для мира февраль месяц принесет очень много разочарования в западных странах. И в целом для мира мало, мало приятного будет в этом месяце. Могут продолжаться пожары, и может быть очень много дыма. Взрывов, дыма, огня и пожаров в мировом пространстве. Это не про Украину, это про мир. У Украине придется принимать какие-то мудрые решения. А в феврале Россия будет радоваться приобретению какой-то земли. Вот так. Россия будет родить? Я не думаю, что в феврале Зеленский подпишет мирный план Трампа. Очень хочется верить, что этого не произойдет. Я же говорю, возможно, это касается не только Украины, а еще каких-то ситуаций, которые сейчас разворачиваются в тех странах, где Россия имела свое влияние. Ведь Опять-таки, это все политика. Мы видим, во что превращается большая политика. Это сплошной шантаж, торг. Короче, политика превратилась в бизнес из политики, потому что в политике сейчас одни бизнесмены. Они политикой заниматься не умеют, они умеют только продавать и торговать. Поэтому мне кажется, что что-то там Россия себе наторгует взамен чего-то. То есть в целом месяц лютый для России будет достаточно приятным. Ну, пока я вижу, что в целом карта, да, там нюансы могут быть разные. То есть мы же не касаемся там обстрела в России или продолжения там оккупации Курской области или еще что-то. В целом э, произойдет что-то в феврале, что Россию порадует или ей швырнут, ну, например, какую-то территорию, которая она, ну да, не знаю, она там в Африке распространяется, понимаете? То есть там сейчас идет дележка еще на Востоке. Поэтому Иран сейчас под угрозой. Давайте посмотрим, что будет с Ираном, потому что Трамп сказал, что он Иран, Иран прикончит. А Иран для России очень важная страна. Что ждет Иран в ближайшее будущее? Ну, Иран ждет таки, да полный провал их правления и взятие под контроль другой страны, с другой страной. И понятно, что это будет не Россия. То есть, скорее всего, Америка свой план по Ирану осуществит. Соответственно, Россия может потерять Иран или потребовать взамен за потерю Ирана что-то. Понимаете, мы будем наблюдать, как это будет разворачиваться. Так, ви зараз сказали про те, що світа буде чекати нові катаклізми, нові е, проблеми такі пов'язані більше з природою. На Росію щось подібне чекає. Очень много. Посмотрите, тут карта карми. То есть, что касается природы, я уже неоднократно говорила, что в этом году в России будет много неприятностей с природой. Но опять-таки вода. Все, что касается воды. И не забывайте, угроза радиации на российской территории никуда не пропала. То есть, вот самые основные угрозы я бы назвала, это стихия воды и радиация. Щодо України тут більше, все ж таки, проблем, які будуть пов'язані безпосередньо з війною, яка відбувається на нашій території, чи теж якісь катаклізми можуть відбутися на нашій території? Так, смотрите, по катаклизму на год у меня есть отдельный вообще выпуск на моем канале Мария Лан. Кому интересно, там я подробно рассказала про все катаклизмы, которые могут случиться в течение года. Что касается для Украины. Украина единственный катаклизм, самый важный, это война. Я не вижу возбуждения природной стихии, я вижу просто последствия войны для экологии, для человека, для земли в целом. Вот это самый страшный катаклизм, с которым Украина столкнется. То есть это очистка там, от мин, разминирование, воды, чистка рек, которую придется осуществлять. И многое же во время войны было запрещено делать из-за военных действий, и из-за этого тоже страдает экология. Поэтому Украина с последствиями войны будет бороться, для нее это самый важный вызов, который нужно будет решать. Это так. Дуже багато питань, які стосуються відкриття українських кордонів. Наскільки цей сценарій вирогідний у 2025 році? Ні, він неможливий. Все буде ще закрито у 2025 году. Жодного відновлення авіасполучень, як це анонсували минулого року. Ну, авіасполучення можливо. Давайте посмотримо. Будет ли у нас авиасообщение? Да, будет. Смотрите, тут Шикнанди — это всегда восстановление справедливости, наведение порядка и возвращение к прошлому. Так что стопроцентное авиасообщение будет. Просто когда вы говорите «открытие кордонов», я это себе представляю, что свободное перемещение там, мужчин, то этого в 2025 году не будет, это точно. А вот авиасообщение стопроцентно запустится. И вот планируют же его сделать со Львова. Давайте посмотрим, будет ли успешным открытие воздушного сообщения через Львов. Да, посмотрите, прекрасная карта, руки, руки, то есть будет какая-то договоренность, рукопожатие, подписание документов, угода, руководство, то есть тут все замечательно, да, авиасообщения будут налажены через Львов. Киев, чи буде и в Киеве теж распочата? Давайте посмотрим, будет ли налажено в Киеве авиасообщение. Да, тоже возможно. Готовится платформа сейчас для этого. То есть обновление, возможно, этих взлетных полос или платформа для переговоров по этому вопросу. То есть сейчас готовят основу для того, чтобы это осуществилось. Но первое это будет его. Что ж, будем надеяться, что за этим и последует открытие украинских кордонов, а, соответственно, что в параллели с этим будет и завершение... Війни на території України будемо дивитися за цим далі. Зараз таке питання, скоріш для кожної людини. Хочеться відійти трішки від теми безпосередньо війни. Зараз складний період в житті кожної людини, і часто ми. Самі не розуміємо, чи правильним шляхом ми йдемо, чи обрали правильну роботу, чи поруч з нами саме ті люди, які потрібні, чи живемо саме те життя, до якого прагнуло все своє життя. Як це зрозуміти? Як усвідомити, чи на правильному ти шляху? З духовної точки зору, це просто. Якщо ви спитуєте радость і спокойствие от того, що ви робите, значить ви на правильному пути. Если вас что-то тревожит, вы чем-то постоянно удовлетворены, или, упаси Боже, вы страдаете от, от тех действий, которые вы осуществляете, значит, это не ваш путь. Ваш путь не приведет вас к страданиям, ваш путь приведет вас всегда к радости, к счастью и к любви. Поэтому ищите именно свой путь. Так, тобто прислухатися до себе, до своїх емоцій тут в моменті і таким чином знаходити саме свій шлях? Прислухатися до своїх відчуттів, почуттів і, як то говорить, вібрації енергії, які ви відчуваєте, що ви відчуваєте, коли ви щось робите. І що вам це дає? Це дає вам натхнення, наповнення, або це вас виснажує і приносить біль і розочарування. Не треба діяти, коли немає результату, коли ви робите щось раз за разом, а результату ніякого немає, і це вас розочарує. Тому що якщо це ваша справа, ви відчуєте. Хоч якийсь результат тотчас, і це буде вас надихати на дальнішу працю. Це, те, що ви відчуваєте, коли ви все вже зробили, ви, ви можете бути як те, уставшими, да? тобто ви усталі. но все равно эта усталость, она приятная усталость. Вот, например, я сегодня целый день записывала эфиры, я уже устала, реально устала, уже вечер. Но на самом деле я не чувствую себя изнуренной, я не чувствую себя полностью выснаженной, потому что энергия ведущих и та энергия, про которую разговаривают, она в любом случае меня наполняет. И хоть мое физическое тело устает, но внутри себя я чувствую все равно наполненность, наполненность от того, что я делаю, от общения с приятными людьми, от того, что у меня есть возможность делиться с вами знаниями. И если у человека есть такие ощущения, значит это его путь, значит ему надо этим заниматься. А если он даже получает деньги, и кто-то получает и большие деньги, но чувствует какое-то разочарование, неудовлетворенность или страдает в этой ситуации, это душа вам подсказывает, что это не ваш путь, вы тратите время не на то. И потом эти заработанные деньги, они принесут вам... Радости и счастья, и может произойти что-то такое, что вы вообще эти деньги можете потерять, или ну, по итогу вы не добьетесь, потому что только свой путь приносит человеку настоящее материальное благополучие то есть нет другого способа. Есть у человека талант, он его развивает. Дает эту энергию своего таланта в мир, и мир ему отдает обратной энергии, энергии денег, энергии благополучия. То есть всегда за Дхармой следует артха материальное благополучие. И невозможно достигнуть артхи без понимания своего предназначения и занятия этим делом, которое ты любишь. Если вы не любите вы не... и делаете то, что вы не любите, вам никогда это не принесет. Того матеріального благополуччя, яке ви могли б отримати, якщо б це діло було вашею, воно вас вело і вдохновляло, і дозволяло вам розвиватися. Тому варто задуматись, дійсно, кожному, тому що багато э, періодично задають питання, якщо фінансове положення не влаштовує, щоб тільки не починали, нічого не йде. От вам, власне, і відповіді займаєтесь зовсім не тим, що, що вам потрібно, треба шукати далі. Зараз дуже багато людей, які щоденно переживають страшний стрес, і дуже багато тих, хто страждати почав на нервові зриви, на панічні атаки. Чи можна самому собі допомогти в цій ситуації? Чи це тільки психологічна допомога потрібна? Звісно, найкраще лікування стресу це сон. Самые простые действия ⁇ это расслабление тела, то есть сделать самые простые вещи, которые вы можете для своего тела. Это поспать, принять душ, ванну вкусно поесть, поесть какую-то сатвичную пищу в виде свежих фруктов или свежих продуктов. Очень помогает парное молоко. Не забывайте об этом народном способе. В парном молоке, кроме иммуноглобулинов, содержится энергия, которую животное передает своему младенцу. Это концентрат энергии на рост и жизнь. Понимаете, там где эти клетки роста. А мы эти клетки роста ниоткуда не можем получить. Мы их Получаем только в детстве, пока пьем это молоко или там с молоком матери, потому что вот это энергия, сгусток энергии, которая дает, а корова, она мать, понимаете, она ну, в таком духовном понимании, она всего человечества. И хотя бы, если там у вас на коровье молоко аллергия, возьмите козье молоко. Козье молоко невероятно парное, ой, невероятно полезное, именно парное козье молоко. И поверьте, что такими простыми вещами, как употребление свежей еды, парного молока, сна, детокса от новостей, окружите себя приятными запахами. Потому что запахи, они активизируют стихию Земли в вашем теле. И, а стихия Земли дает ощущение стабильности и покоя. То есть Земля нас уравновешивает всегда. То есть сейчас вот увлекаются люди ароматерапией. Возьмите те ароматы, в диффузоры, которые вам подходят, которые вам нравятся и сделайте что-то приятное для своего тела. Послушайте приятную музыку, сходите там на саунд-хиллинг или хотя бы сходите на концерт классической музыки или просто включите что-то приятное для ваших ушей. Сейчас, как говорится, наушники и любую медитацию вы можете перед сном послушать. То есть просто сделайте для себя приятно, чтобы все органы чувств, это ваши органы чувств, такие как зрение, обоняние, вкус, осязание, и слух, чтобы они воспринимали что-то приятное, потому что у человека возникает депрессия только по одной причине, когда органы его чувств закрываются из-за того, что они не способны уже воспринимать ничего по причине интоксикации негативной информации. Поэтому нужно э, сделать детокс любой информации и очистить органы чувств через приятные какие-то вещи для себя. Побудьте в тишине, побудьте один с собой. И самое главное вот я считаю, что сон и парное молоко лечат любую депрессию. И, конечно, прогулки на природе. А если вы еще сами пойдете там погладите эту коровку и покормите ее, это вообще, знаете, снимает любой стресс. Вот, например, в Индии во всех храмах уже живут животные. И это очень большая мудрость, потому что люди приходят в храм о чем-то просить божеств, что-то делать, какие-то подношения, и выходя из храма, они кормят животных. Это обезьяны, те же коровы или там любые другие животные, потому что в каждом индийском храме живут животные. И, как я подумала, как же это мудро: человек, общаясь с животным, он забывает вообще обо всем. Это как поиграть с маленьким ребенком. У тебя, ты выходишь, ты вообще уже забыла о всех проблемах, которые тебя в этот храм привели. Поэтому общение с животными, особенно вот с домашними животными, с котом, да. Ну, это очень-очень полезно. А корова это вообще с отличное существо, и когда вы находитесь в ауре коровы, вы уже исцеляетесь. Она вашу вибрацию поднимает до духовного мира. Потому что коровы это единственные животные существа, такие как и деревья, как растения. Вот растения живут в трех мирах, и коровы живут в трех мирах. Они не живут в человеческом измерении. Они uh -huh. своим духовным состоянием пребывают. Кришналоки. То есть они находятся на планете полнейшего равновесия и гармонии. Потому что вишну Бог ⁇ это который уравновешивает все в этом мире. И корова ⁇ это его проводник в этом мире. Я могу вам сказать, что в селе Буша существует коровник, приют которым спасают коров, обреченных на смерть, на убой, которые люди продали на скотобойню и их выкупили, и эти коровки уже доживают свой век в этом приюте. И вот эти коровки требуют постоянного участия, потому что, как любое живое существо, оно потребляет еду, оно требует заботы, ухода, тепла. Вот мы собирали деньги для того, чтобы на коровник закрыть долг по корму, потом... Мы собирали на скважину для воды. И сейчас любая корова может стать просто как сказать, вашим энергетическим донорам. если вы захотите они заботятся и лично там какой-то коробе из этого питомника посылать небольшие средства для того, чтобы ей покупали, даже если не сено, которое уже, в принципе, закуплено, то какие-то дополнительные вкусняшки, потому что животные тоже болеют. Те животные, которые оказываются в приюте, чаще всего они или старые, или уже имели какие-то проблемы со здоровьем, почему от них хотели избавиться. И это услуги и ветеринара, и покупка и специальных там ветеринарных Средств э, и всяких вкусняшек. Поэтому я могу дать данные этого коровника, и вы просто, даже если вы не можете общаться с коровами, даже какой-то донат на этих живых существ это уже восстановление вашей гармоничной связи с Кришна Локой, э, с Господом Вишну, который отвечает в нашем мире за энергию равновесия. Чудово, давайте обов'язково ці дані. Ми їх прикріпимо нижче під цим відео, і кожен зможе долучитися до цієї хорошої справи. А знаєте, роблячи хороші справи, як правило, самим людям від цього теж стає дуже добре. Тому давайте це як, як модно казати плюсик в карму заробимо собі, роблячи такі приємні хороші справи. Я дуже вдячна вам, пані Марія, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, за те, що вдалося пройти по таких основних інформації, розібралися у всіх питаннях, які стояли перед нами. Досить суперечливі питання. Ви сьогодні дали відповіді абсолютно на всі. Дякую вам за це. Будемо, звісно, чекати з нетерпінням. Зрушень все ж таки по питанню завершення війни, і все ж дуже, дуже будемо сподіватися на те, що найкращим чином для нас це все буде вирішено. Вдасться нам відстояти своє, не здати свої території і завершити, повернувши, повернувши ті території, які дуже чекають на повернення. Також звертаюся до вас, любі наші глядачі, хочу нагадати, що у нашої гості є свій YouTube канал. Доєднайтесь до нього. Доєднайтесь до нашого YouTube каналу, поговоримо плюс, Будемо дуже раді вам під цим відео можете залишати свої вподобайки, свої коментарі. Якщо виникають у вас запитання, теж їх прописуйте. Раду від... дамо вам відповіді у наступних наших ефірах. Ну і найголовніше, що хочеться побажати кожному з вас це мирного, тихого дня. Бережіть себе і до нових зустрічей!